Итак, перед нами лента ЭКГ. Мы будем изучать ЭКГ, как бы очень просто и как бы, чтобы главное была польза от этого. В первую очередь, когда мы снимаем ЭКГ, мы видим вот такую пленку. И мы должны каждый из них, что означает, что и на что влияет и для чего мы должны знать это все. Начнем по порядку. Первое, то, что мы видим, это у нас время, дата, здесь частота сердечного сокращения. Насчет времени, что он нам даст? Время в некоторых заболеваниях имеет огромное значение. То есть от момента снятия кардиограммы до как бы поступления в больницу это время имеет огромное значение. Также дата. Например, мы видим на кардиограмме какое-то изменение или что-то нам не нравится, и просим пациента, чтобы он нам дал архивное ЭКГ, и в зависимости от архива, вот по дате ориентируясь, мы сравниваем текущую кардиограмму с архивным. И вот здесь HR означает с английского heart rate. То есть на русском будет это частота сердечного сокращения, ЧСС. Когда ритм правильный или синусовый, аппарат правильно считает сам, и на нем можно ориентироваться. А также мы можем сами считать частоту сердечного сокращения, потом это на следующих занятиях объясню, как это можно считать. А когда ритм не синусовый, то есть интервалы разные, кто короче, то длинные, то частота сердечного сокращения, соответственно, считается неправильно. И мы не должны на это ориентироваться. Что мы дальше видим на кардиограмме? Мы видим вот такие циферки. Это называется латинские цифры. Это 1, 2, 3. Это такими цифрами обозначаются стандартные отведения. Стандартные отведения. Вот. Их потом будем тоже изучать на следующих занятиях. Также видим АВР, АВЛ и АВФ. Слово R означает right, L означает left, а F означает food. Ну, это, я думаю, что уже знаете. Right это нога, извиняюсь, right это у нас вправо, left левая, и F это foot, это нога. Вот, это усиленные отведения, то есть однополюсные отведения от конечностей. Однополюсные отведения от конечности. Почему однополюсные тоже, когда отведения разберем, будем их изучать. Ну, соответственно, здесь написано электрокардиограмма. Я не сказал определение электрокардиограммы. ЭКГ – это запись электрической активности, которая происходит в сердце. ЭКГ. Электрокардиограмма. Это грамма – это запись электрической активности сердца. Вот. Дальше что мы видим? Дальше мы здесь видим калибровку. Это что означает? Это мы должны сравнивать вот с этим. Вот 10 мм на милливольт. То есть, если аппарат чувствует напряжение 1 милливольт, то перо его поднимается на 10 миллиметров. То есть, если мы этот калибровочный часть увеличим, вот такие комплексы QRS будут выглядеть огромными, большими будут выглядеть. А если этот показатель уменьшим, то комплекс QRS будет выглядеть очень маленькими. Поэтому стандарт 10 ставится, 10 мм
милливольт, то есть если аппарат чувствует 1 милливольт напряжения, то он поднимается на 10 миллиметров. Вот. Как это можно на кардиограмме видеть? Вот смотрите. Также мы видим на кардиограмме вот такие большие клетки. Это 5 миллиметров. Вот здесь, если считать, вот одна большая клетка заканчивается, и вот здесь вторая клетка. То есть здесь 10 миллиметров. Вот. То, что здесь написано. То, что здесь написано. Так, дальше что мы видим? Внутри каждой клетки, большой клетки, маленькие клеточки есть. Каждый из которых 1 миллиметров. А самая большая клетка это 5 миллиметров. 5 миллиметров. Что мы дальше видим? Мы дальше видим здесь V1, V2, V3, V4, V5 и V6. Это грудные отведения. Грудные отведения. Грудные отведения. Их 6. Вот. Ставятся на передней поверхности грудной клетки. Вот они. И они показывают электрические активности передней стенки миокарда сердца. Также мы видим, что здесь аппарат считает зубцов, интервалов и сегментов. Зубцов, интервалов и сегментов. И различные индексы, о которых мы потом будем говорить. Так, что дальше мы видим на кардиограмме? Что мы дальше видим? Ну, про клетки сказали. Видим зубцов. Вот они, зубцы. Сейчас еще раз уменьшим. Видим зубцов. Вот он, зубец P. Видим зубец Q. Зубец R видим. Все вот это. И зубцов T видим. Зубцов Т видим. А зубцов Т потом будем разговаривать. Вот изолиния видим. Это у нас изолиния. Называется он изолиния. Если зубцы, вот он, зубец Т, зубец Р, зубец П, если зубцы выше него находятся, то эти зубцы называются положительными. Это положительные зубцы. А если зубцы, вот Q, например, да, ниже изолинии находятся, то это отрицательные зубцы. То есть вот отсюда и берется положительный и отрицательный зубцы Т. То есть если зубец находится выше изолинии, то это называется положительным зубцом. Если зубец находится ниже изолинии, называется отрицательным зубцом. Как здесь показано, зубец Q. Дальше что видим? Дальше мы видим интервалы. Вот это зубец R, это зубец R. Это интервал RR. Видим, это зубец P, это зубец Q. Видим PQ интервал. Так. Дальше что видим? Есть интервал, вот зубец Q и зубец T. Это за QT интервал. Также мы видим, что видим? Мы видим PQ, Q, вот здесь зубец Q, RS комплекс называют их. Вот мы видим PQ. Это все называется вот это все. Вот это зубец Q, включая зубец R и зубец S. Вот здесь зубец S, он будет QRS комплекс. Называется комплекс. QRS комплекс мы видим. Я так обзорно рассказываю, и в дальнейшем будем каждого из них будем изучать и понять, какое значение имеют эти интервалы, сегменты, комплексы, зубцы и какие патологии, при каких патологиях куда смотреть. Что мы дальше видим? Видим сегменты. Вот он сегмент. Это зубец P, это зубец Q, да? Вот сегмент PQ. То есть сегмент PQ. То есть это
часть на кардиограмме, где не регистрируется электрическая активность. Не регистрируется электрическая активность. Вот, это отрицательные зубцы, отрицательные зубцы, отрицательные зубцы. Это положительные зубцы. Это мы все видим на кардиограмме. На кардиограмме. Что дальше здесь есть? Дальше здесь есть, ну, вот эти клеточки, большие клеточки, я сказал же, здесь 5 миллиметров. А внутри каждой большой клетки имеется по одной клетке по 1 миллиметр. 1 миллиметр. Вот, что мы дальше видим здесь? Ну, в принципе, все. Все, что мы... видим здесь скорость. Про скорость мы не сказали. Это что означает? 25 миллиметров в секунду. То есть аппарат за 1 секунд записывает 25 миллиметров бумаги. 25 миллиметров бумаги. То есть это скорость записи ЭКГ. Есть аппараты, эту скорость можно изменить, его можно изменить до V равно 50 миллиметров в секунду. Вот эти интервалы РР удлиняется при вот таком скорости. При скорости 50 миллиметров, 50 миллиметров в секунду. Вот. Это вот калибровка. То есть 1 милливольт вызывает колебание пера. Там внутри аппарата находится перо. Колебание пера на 10 миллиметров. На 10 миллиметров. Ну, про зубцов мы сказали. Это зубец P, это Q, R, здесь S и T. И вот сегменты. Так. И мы видим здесь, что ритм здесь синусовый, потому что интервал RR одинаковый, и зубец P существует перед каждым комплексом QRS. То есть это типичная нормальная кардиограмма. Это вот все, что мы видим на кардиограмме, когда снимаем, и этот лист бумаги выходит из аппарата. Все, что мы видим, и мы должны знать каждого из них. В дальнейшем будем рассказывать другие еще.